когда мероприятия проводим, они несут определенный посыл. Даже мероприятия, которые связаны с брейкдансом, они тоже несут определенный посыл. Потому что собирается масса людей, и во время проведения мероприятия идет определенное общение с людьми. Даже, допустим, тот же кинотеатр под открытым небом. И мы даем я даю, когда я свои провожу, даю определенный посыл, допустим, чтобы там соблюдали чистоту в городе, элементарно. То есть какие-то маленькие вещи, уже есть какие-то социальные посылы. Вот. Я просто так всех не вспомню, но главный посыл это, чтобы воспитывать здоровое гражданское общество, сознательное. Чтобы люди знали, что они делают, на что они подписываются, что они могут сделать, вообще свои возможности в этой стране. Потому что у нас очень мало людей, которые активно принимают участие в жизни вообще, не только города, а в целом в жизни приводить какие-то примеры элементарные. Хотим попробовать, вот последний кинотеатр прошел очень мусорно, было очень много мусора оставили после себя, хотя я вот чему я, допустим, учу людей на кинотеатрах. Я говорю людям, убирайте, пожалуйста, за собой мусор, потому что мы как бы не животные, а люди. Но находятся люди, которые не убирают за собой, то есть они... Посидели там, где сидели, там оставили мусор и просто ушли. Мы это все дело сфоткали, сделали несколько роликов, скачали социальных про то, как нужно убирать город. Вот, и теперь на следующем просмотре я начну просмотр с того, что я буду показывать эти социальные ролики про то, что нужно приводить город в свой в чистоту. Буду показывать фотографии с тех кинотеатров, где будут мусорить сильно, чтобы люди, ну, приблизительно все знают, кто где сидел, потому что есть и общие фотки, где все сидели. Просто, чтобы люди немножко стыдились своих поступков и несли какую-то ответственность за то, что они сделали, потому что человек должен отвечать за свои поступки, за свою речь и за все то, что исходит от этой личности. Вот. И вот это вот нужно воспитывать, мне кажется, в людях, когда люди будут осознанно делать поступки и давать тебе полную отчетность о том, что они сделали, тогда они будут делать какие-то выводы. Допустим, если они ошибаются в чем-то, они сделали вывод, они в следующий раз не будут ошибаться, они будут это доносить до других людей. И так будет развиваться более здоровое общество, которое может развиваться и развивать других, и идти вперед. Потому что развитие, учеба – это путь вперед.